Ну, я сначала хочу коснуться этому судейства. Я шесть туров молчал, молчал, но вижу, что силы эмоций не хватает. Так как судья сегодня а судил а суди, а это просто полное безобразие. Ставит пенальти, я только что задержался, смотрел пенальти, который близко не был. Игрок подыгрывает себе рукой, потом ныряет, он ставит 11 метров на первых минутах матча. И ломает сразу, а не ходит. Потом начинаются мелкие свистки в одну сторону, одно и то же. Думал, первая лига судейства будет более-менее объективно, Но это вот Детстве, честно. А по игре, вкратце, первый тайм 11 метров, потом где-то мы приходили в себя после этого 11 метрового Конечно, психологически чуть-чуть ребята надломились, но первый пошел на пользу. Я считаю, во втором тайме ребята молодцы, сражались, бились до конца, забили этот долгожданный гол на этом стадионе. Какой-то они парк, четыре игры, игра, все моменты. Только моментов, как сегодня было в втором тайме, не можем забить мяч. Но надеюсь, что этот мяч послужит отправной точкой, что мы начнем забивать на этом стадионе. Так, в целом, еще раз, за второй тайм ребятам благодарю. Вопросы, пожалуйста. Вы не планируете ли вы дальше играть по форду, как в концовке, потому что получается довольно-таки Ну, мы, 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 планировали, мы планируем, планировали играть два фор... форварда, мы стали играть после того, как нам нужно было сравнивать счет пошли больше передач вертикальных, то есть мы стали играть больше вперед. Поэтому, конечно, будем рассматривать, делать выводы и стараться играть на два фора Пока, честно, голы даются очень большим трудом. Еще